Для вас, души моей царицы, красавицы, для вас одних, времен минувших небылицы, часы досугов золотых, под шепот старины болтливой, рукою верно я писал. Примите швы мой труд игривый, ничьих не требую похвал. Счастлив уж я надеждой сладкой, что дева с трепетом любви посмотрит, может быть, украдкой на песни грешные мои. Дела давно минувших дней, преданье старины глубокой.